Я сделал это, потому что мой телефон меня просто выбесил. Это самый худший телефон, который только возможен. Когда я протестировал его в Телеграме с помощью специального бота, который измеряет мощность телефонов, знаете, сколько этот телефон там набрал? Всего лишь-то 25 тысяч зайцев. А твой сколько там телефон набирает? Напиши в комментариях свой результат. Мой телефон просто отстой.